Почему Соединенные Штаты Америки, это уже притча в языцах. И не только они, все зарубежные государства, иностранные государства, как правило, относящиеся к развитым демократиям, так называемым, используют свои спецслужбы для того, чтобы сформировать негосударственные структуры, которые этим вопросами занимаются, в которых проходят дальнейшую свою работу сотрудники этих специальных служб, которые обучены за счет государства очень качественно обучены, имеют возможность это делать, но платят им уже не государство, а конкретные аналитические структуры. Почему у них это есть, а у нас это напрочь отметается? Почему имея две разведки, одну службу безопасности, огромное количество мониторинговых, скажем так, организаций, финансы, экономика и так далее. Никто не сказал, что мы будем втянуты в такую, в такую страшную для 21 века войну. Кто мог из вас предположить, что мы начнем воевать с россиянами? Вам пример наше государство сегодня. Не использовали ни одну аналитическую структуру, хотя в каждом подразделении такие структуры существуют. Если такие структуры существуют, но они не дали э, нашему высшему руководству информации проверенной. Не просто информации, мне так кажется, а информация тем, что она соответствует проверенности, то есть проверена и желательно два. Тогда эта информация правдива. Вот если такую информацию имела бы на руках наше правительство, наш президент, наш Верховный Совет, они бы, наверное, немножко по-другому подходили к тем событиям, которые у нас происходят. Не было бы э, потерь. Ну, официальные потери ⁇ это одно, неофициальные потери ⁇ это другое. А какая разница? Точно так же каждая жизнь ⁇ это космос. Поэтому проверенная информация, хороший, хороший взвешенный, качественный анализ, он предотвращает огромные, огромные убытки, и человеческие потери в том числе там 20 лет мы накапливали информацию, которая касалась создания аналитических структур, которые условно, мы условно разделили аналитические структуры, которые работают ну, да, в бизнесе, потом работают в экономике, работают в политике. Самые простые аналитические структуры – это структуры, которые имеют отношение к бизнесу, потому что бизнес, если маленькая компания, Какая бы она ни была маленькая, все равно аналитика. Нужно аналитик. можно понимать цены, в котором рынок работает, особенности работы на этом рынке, понимать, как работают конкуренты, понимать, как работают финансы. Ну, человек, который хочет заняться бизнесом, должен ну, начинать с какого-то осмысления своего места на этом рынке, с того, что там продается, что не продается. Ему ну, понятно, что эти задачи можно рассмотреть у кого-то из рядовых сотрудников э, банка или компании, и он будет тащить. А если компания достаточно большая, и структурированная, то возникает необходимость с подразделениями, которые входят в сферу там, компетенции финансового директора, директора по маркетингу, выделить некое аналитическое подразделение, которое будет готовить аналитику для руководителя компании и которое будет обобщать все то, что наработали другие подразделения, и исходя из этого делать соответствующие доклады первому лицу, которые принимает решение. То есть в бизнесе без аналитики ни шага нельзя сделать. Могу сказать, что крупнейшие наши компании украинские, такие как Интерпайт, значит, Метинвест и другие имеют аналитические центры, готовят аналитику, готовят, ну, и у нас, и в бывшем СНГ, и в нынешнем СНГ, каких-то хороших школ, где готовили к аналитиков, не существует. Было несколько попыток сделать аналогичные проекты в Санкт-Петербурге, было несколько проектов в Москве. Значит, ну, они давали первый раз аналитической работы, ну, которая помогала людям при эффективной самостоятельной работе выйти на какой-то хороший аналитический уровень. Если брать экономику страны, то мы должны ну, с вами прийти к выводу, что без аналитиков, которые работают в ведущих министерствах и ведущих страны, страна развиваться не может. Почему не может? Потому что практика, которая наметилась в нашей стране где-то в 2004-2005 году, когда к руководству министерства приходили люди по партийным спискам, которые не являлись специалистами, привела к очень плохим результатам, тем результатам, которые мы сегодня имеем и с долларом, и с ситуацией на различных рынках, и с проблемой в экономике. Почему? Приходят люди, которые вчера занимались там, сельским хозяйством, человека ставят на министром на какую-нибудь промышленную значит, сферу, который ничего не понимает, но является э, членом партии, которая пришла к власти. И аналитика людей, которые организуют боевые действия, создания, только аналитики. Пацаны войны, их поубивали, вся аналитика на этом закончилась. То есть вся современная жизнь современная жизнь показывает, что в любом деле начиная государственных задач, э, если опуститься ниже на уровень партийных задач, я думаю, что в партийных задачах люди должны прийти к тому, что э, когда они ставят перед собой задачи взять власть, то просто взятия власть, они должны додуматься до того, чтобы про э, там бы, э, на лозунг, когда э, на отдельное направление нужно ставить профессионалов, а не просто партийных функционеров, которые ничего не понимают. Тогда можно говорить о э, каком-то если же так будет и дальше, значит, то есть сохранится система, которая руководит отраслями заводами и крупными структурами благодаря, которые являются членом какой-то партии, там, «Любители пива, или еще чего-нибудь, ну или партий, безусловно, эти люди ничего прогрессивного внести не могут, потому что они, они пришли туда не как профессионалы, которые заслужили своим опростаниями. Значит, там пришли как партийная В политике есть наиболее концентрированное выражение экономики. Я удивляюсь, кстати, истории Украины, потому что мы очень многие постулаты, которые объективно существовали тысячелетиями, у себя в стране разрушили. У нас политика это некое самостоятельное, порочное истеричное явление, которое иногда врумает все и в том числе и экономику. Но надеюсь, что рано или поздно. В том числе и благодаря таким упорным ребятам, как мы, мы все-таки перейдем на уровень, когда все станет на свои места, и структура самой общественной экономической формации будет отвечать необходимости. И второе, мы прекрасно понимаем, что в каждой отдельно взятой стране есть достаточно повторяющиеся проблемы, вопросы существования отрасли безопасности, но при коллегиальном при заинтересованном объединении наших ресурсов мы понимаем, что успешность деятельности каждой отдельно взятой отрасли она может быть подвинута как проблема. Именно за счет вмешательства, именно за счет ресурса общественных организаций, мы не говорим только там о своем клубе, но и других общественных организаций, понимая, что это колоссальный инструмент, который особенно в Европе принимается иначе, имеет значительно больше эффективность, чем, к сожалению, вот здесь, в нашей Украине. Мы не можем сегодня, мы скажем так сказать, оторвать свои мысли от того, что происходит в стране. И мы прекрасно видим, что то низкое качество решения задач в зоне АТО, те необъяснимые для кадровых офицеров события, тем более, так сказать, те, кто из за академическую школу имеет, когда нарушается самое элементарное азы управления, принятия решений, Значит, оценки и прогнозы ситуации, ну, ну, удивительно и особенно позорно для страны, в которой есть колоссальный опыт, огромный ресурс ветеранов, которым можно было, да, сегодня уже поздно, апеллировать или прислушиваться, или еще что-то. К сожалению, этого не произошло. Я вижу, с какой тщательностью представители, в общем-то, европейской институции пытаются мониторить любые события, касающиеся, в том числе, проблем безопасности, проблем, скажем, ресурсного развития вот, данной ситуации в области, связанной именно с аналитикой, поскольку только на основании большого и значительного мониторинга цепочки событий можно, в общем-то, выработать какие-то предметные подсказки практического характера. Есть информационно-аналитический центр, который предназначен для чего-то. Нет многопрофильных холдингов, нет многопрофильных центров. Ну, конечно, кроме вот этих 10, которые здесь переводятся. институт Буркинса, который Королевский институт международных отношений. Просто это огромные организации с огромным финансированием. У нас такого быть не может. Если есть конкретная группа компаний, к примеру, она должна включать в себя специалистов различного профиля простите, гинеколог может анализировать состояние этой отрасли в компании, которая этой отраслью занимается. Я так думаю. Философ может заниматься всем, но его лучше никуда не пускать. Мы бы хотели идти дальше, мы бы хотели объединять из наших недержавных аналитических З інформаційної кібербезпеки, з тим, щоб підставити плече нашій державі, яка виборює своє право на існування, щоб вона випереджувала ситуацію, вона йшла в хвості, і ми можемо привести багато уже не державних структур, в тому числі. І першою з них фірму сітком, яка може бути аналітичним центром з відповідним та спектром і можливості і інтересів, і запросити і інші організації державної власності до створення такого центру. Ми будемо з цим працювати, Ми будемо це указувати, Ми будемо показувати, поки на нас не обратять увагу. Пускай они приходят, если сами не справляются, пускай придут и спросят. если я понимаю, что я не могу прийти и сказать, господин президент, или товарищ президент, или брат президента, или паны президента, Возьмите, он тут часто анализирует. У него таких аналитиков в ведро, но только надо же с этим ведром разобраться, наверное. Кто анализирует, что анализирует, для чего анализирует. По-моему, -по книжка удалась, и хочется, чтобы ее одержали не только те, кто принимает решения, а и, аналитики, которые Спроможні змоделювати, спрогнозувати, відмоніторити і передбачити події, тому що зараз що відбувається, ми відстаємо на 2-3 кроки від життя, а ми маємо його випереджувати, і в тому числі і військовій справі.